Всем привет! Хочу показать интересный товар. Автомобильный пылесос. Цена хорошая, отзывы тоже хорошие. Вот всегда ориентируюсь на отзывы именно от людей, которые у нас заказывали. Вот. В общем, ориентируюсь на реальные отзывы. Вот в комплекте такие аксессуары. Вот видите, разные типы насадок. Кабель 4,5 метра, 12 вольт от прикуривателя. Вот показываю со всех сторон сам пылесос. В общем, рекомендую к приобретению, если вам нужен автомобильный пылесос.